Так, берем ребенок больной. Одна штука. Сопливый? Нет? Нет, кашляющий. Давай. Взяли банан, помыли, почистили половинку. Теперь надо размять вилкой. Разминай. Не хочу. Ну, давай. Ой, молодец. Это падает. Подержать на нее. Так, делаем банановое пюре. Правильно? Ага. Да их надо в тарелке делать, а не во рту. Так, ну, помяла? Да. Угу. Во, какая жижа получилась. Давай. Берем ложку меда и кладем это в банан. Ну, давай. Сейчас, открою мед. О, какая вкуснятина. Так. А сколько ложек делать? Ну, одну ты же сама сказала, ложку меда. А может, их там много надо? Ну, одну набери так нормальную. Так. Вот, клади вот это, да, в банан. И перемешивай. Мед закрой. Так. Иди сюда. Надо делать. Сладко будет. Пересладко. И употребляем. Да. Ну. И употребляем. Ну, давай, употребляй. Есть? Угу. Да. Вкусно. День первый.